Так, всем здравствуйте. Вот, ну, сегодня у нас опять у костерка, опять у большого костерка. Ну, здесь как бы, да, у других, у меня вот стиль, там маленькие костерки, такие красивенькие. У других людей другие костерки, вот такие вот. Все, бревна натаскал товарищ. И все, теперь вот так горит. Довольно-таки тепло в самом-то деле. Вот. Немножко что-то какой-то дождик накрапывает в самом-то деле. Вот. Вот такое вот небо. В самом-то деле не особо оно, как сказать-то, вон там вон тоже дождь идет вдалеке. Я вот сижу здесь, греюсь у костерка. Надо поближе, наверное, к нему под это. То что-то прям дождик чуть-чуть моросит. Но это не важно на самом-то деле. Это я так подготавливаюсь. Введение так называемое. Вообще, да, сегодня у нас у костерка политическая такая, тоже политический рассказ какой-то, политические обозрения, не знаю. Все вокруг всего того же, вокруг вот этого израильско-иранского вот этого конфликта, 12-дневная война так называемая. Ну, честно говоря, я вот как бы, как это сказать там, я немножко так, какое бы цензурное слово-то найти, ну, как бы, ну, то есть я в таком, то ли во фрустрации, то ли в большом удивлении. Ну, это так. Что вот происходит в политике? Это какой-то вообще эквилибристика, какой-то такой вот заоблачных высот. Потому что я вот видео, не знаю, сбрасывал, нет, о том, что, ну, я думаю, что да, я его запускал здесь. Я записываю, но не все выкладываю. Вот, по-моему, я выкладывал про то, что там Трампа подставили. Ну да, я это видео выкладывал. Может быть, даже ссылку дам в описании. Ну вот, по поводу того, что Трампа подставили. Вот с этим ударом по Ирану. Когда он нанес удар по Ирану с помощью GBU-57. Это вот супербомба американская. Считается, что это самая мощная бомба вообще в мире. Вот. Не знаю, что там насчет этого ФАБ-3000, ФАБ-5000 наших. Вот. Но это вот, как я понимаю, тоже планирующая бомба. Вот. И да, это дорогое изделие такое, GBU-57, оно там в штучном количестве вообще существует. Очень специализированная бомба для пробивания каких-то больших толщ. Там вот бетон, по-моему, там пробивает до 18 метров. А, допустим, землю там, по-моему, метров, не помню сколько, то ли 40, что-то такое. Ну, то есть, мощная такая вещь. Вот и ею воспользовались. Просто вот так вот все смотрится. Вот выглядит все так, в итоге, если так описательно посмотреть, что вот эти вот политические элиты, так называемые, разных стран, ну, в данном случае возьмем здесь самые главные акторы были это Израиль, Иран и Америка. Ну и там за ними там некоторые участники, например, Китай, такой скрытый участник, который там явно заинтересован в поддержке Ирана напрямую. Ну и наверняка он его как-то поддержал и политически, и хотя и не так открыто, может быть, но явно он туда что-то им передал. Вот. Я думаю, там политическая поддержка была там. И в Москву слетал этот какой-то руководитель Ирана.
тоже, наверное, не просто так. То есть там как-то и Россия была задействована в этом умиротворении так называемом. Но проблема в том, что это выглядит все как какое-то вот такое вот очень дорогое шоу. Потому что много пострадавших людей нет. Ну, с другой стороны, конечно, как дорогое шоу. Вот удар по иранским объектам американскими бомбами. Вот это да, вот это выглядит как реально какое-то дорогое шоу, потому что там, ну, та же разведка США, например, там слили ее в сеть, ну и там подтвердили, что это все-таки данные действительно разведки, в том числе вот представитель Пентагона, вот эта девушка симпатичная. Ну, то есть там что-то они, конечно, говорят, что это, ну, это все ерунда, но вроде такой доклад был. То есть не отрицает, потому что, ну, как бы на этом уровне врать все-таки нельзя. То есть это Байден мог говорить все, что угодно там. Да, в принципе, наверное, и Трамп может иногда что-нибудь такое сказануть, что самое интересное. Почему-то ему это позволено. Но если идут какие-то официальные все-таки заявления, то на этом уровне все-таки врать нельзя. Ну это так, потому что иначе ты превратишься в какого-нибудь Зеленского, который чешет все напропалую, которому там как бы вообще доверия никакого нет. Поэтому как-то вот так. Ну и вот, соответственно. Так, ну-ка и с этого ракурса-то снимаем. Вот. Да, кстати, а видели фишку, что на саммит НАТО Зеленский приехал в пиджаке? Это вообще нереальное зрелище. Что творится? Честно говоря, не знаю, то ли ему пиджак как-то не очень хорошо сшили, то ли что, он как будто вот не по нему пиджак. Вот, не знаю, это мое личное такое субъективное ощущение. Ну как-то что-то не прилип пиджак к Зеленскому как-то. То ли по имиджу, то ли почему, не знаю. То ли энергетически как-то, не знаю. Так, ну, в общем, фишка, да. Я продолжу свою мысль про вот это шоу, которое было нам продемонстрировано. Ну да, в самом-то деле, конечно, ущерб какой-то там был. Сказать, что это прям такое просто шоу было нельзя, конечно же. Это я так сильно утрирую. Но если брать по каким-то таким конечным целям, по каким-то конечным результатам, то да, то есть там, ну, к чему привела вот эта вот война? Ну, это в самом деле не война, если разбираться, что такое война. Всего лишь 12 дней, всего лишь обстрелов друг друга, это не война, в самом деле, как бы по определению. Там, если к определению войны как-то обращаться. Я вот сейчас не буду его называть, просто как-то мы искали определение войны. И там вот короткие такие конфликты, они все-таки войной не называются. То есть я потом пришел к такому выводу, что, например, конфликты России и Грузии в 2008 году войной назвать нельзя, потому что там всего было 4 дня, все быстро задалось и все как бы. Война это когда там начинают экономики меняться, под войну подстраиваться, когда начинают там страны работать очень сильно на войну, там и так далее, когда идет какой-то, как это сказать-то, обработка населения, когда население готово тоже к этой войне, к противостоянию и так далее. То есть это такие более глубинные процессы. А это, ну, это не война была, на самом деле, понятно. Это был просто конфликт, который, по сути, просто перестрелка. Ну да, там и по Ирану сильно всыпали, скажем так, там и убили там и руководство, много важных людей. Ну это так, по итогу, по факту. Какой-то урон нанесли, естественно, там каким-то лабораториям, заводам и так далее. Так и по Израилю тоже жахнули-то знатно, в самом-то деле. В итоге-то что можно констатировать, что иранское руководство, Иран как государство, оно осталось, оно не разрушено.
То есть, а вот, например, в Израиле, в этом смысле Израиль каких-то там своих целей, я думаю, что не достиг. А вот, допустим, Иран, он вдарил по Израилю очень знатно. То есть там куча разрушенных домов и так далее. То есть, как бы, конечно, тоже не фатально, совсем не фатальные удары были по Израилю. Хотя там куда-то прилетало, да, там по каким-то, по разведке, по-моему, пролетало по израильской и так далее. То есть, в принципе, удары-то были довольно-таки серьезные и мощные, но просто смотрим по факту, к чему они, что хотели достигнуть и к чему это все пришло. Все пришло к миру. Что самое интересное, все отпраздновали победу, и Иран, и Израиль, и США, Дональд Трамп. Я вот вообще удивился. Вот это вот реально эквилибристика. Я-то думал, что Трамп себя подставил. Он с одной стороны себя подставил, но он так извернулся, так перевернулся, как на 360 градусов, как это Бербок говорила, что вышел сухим из воды, еще и там кто-то там представил, там подал на как там, премия мира, Нобелевская премия мира, по-моему. Номинировали этого Трампа, кто-то там заявку подал. Вот это вообще пипец. Это после того, как товарищ вдарил по ядерным объектам Ирана. Отскочила. Надо же. Прямо мне на это, на плед на мой. Вовремя заметил. Зажигательные бомбы надо тушить сразу. Это так. Со времен Великой Отечественной. Так что я вот смотрю, то есть как он там, как он так мог перевернуться-то? Ударил по Ирану, Иран потом ответил по Катару, по базе в Катаре американской, о которой об этом ударе, он, самое интересное, предупредил и Катар, и американцев. Соответственно, там жертв никаких нет, просто был какой-то удар куда-то непонятно как, непонятно куда. Какой они там ущерб большой нанесли. И все это как-то так получилось так мягко, что и дальше Америка на этом все закончила, что типа заканчиваем, все закончились, перемирие, войну, все останавливаем. И что самое интересное, после объявления перемирия Трампом, все дальше продолжилось. Мне это прям тоже напоминает эту историю России и Украины, когда там Трамп что-то всем объясняет, что нужно перемирие и что оно должно быть, а перемирие все не наступает. И даже какие-то переговоры там вроде бы сделали, там вон закат идет розовеющий. И переговоры какие-то вроде там странные прошли, очень странные, когда, как сказать, принуждают одну из сторон к переговорам. Всегда переговоры будут странные, потому что если сторона одна, хотя бы одна из сторон не заинтересована в этих переговорах, то, понятно, это будет скорее какой-то фарс. Более того, там прямо перед переговорами были удары там по российским этим самолетам, по аэродромам, по стратегическим. Так что, да, то есть, поэтому как-то вот все-таки, как сказать, создание мира, то есть, что вот Трамп он хотел? Он хотел как бы усилить конфликт, обострить его, а потом сделать вид, что он всех привел к миру, что ли, какой-то такой тоже интересный метод. Но я, конечно, удивился, что как-то они так после ударов Америки, там в любом случае теперь ситуация-то с договором о нераспространении ядерного оружия будет меняться. Я там вот на своем канале выставил очень интересное мнение профессора, забыл его фамилию, но он прям, видно, что он специалист, то есть он объяснил долгосрочные тенденции, сделал какое-то, проследил эту тенденцию, что вот концепция такая-то была озвучена тогда-то, там чуть ли не в 60-е годы. И вот теперь это к тому и приводит, к тому, что смысл был в том, что американцы хотят изменить систему ядерной безопасности. Они хотят все-таки поставить под контроль мирный атом, так называемый.
Вот, чтобы не любая страна могла заниматься гарантированно своим мирным атомом, а по каким-то причинам, по каким, честно говоря, вот озвучено, по крайней мере, я пока не понял, по каким причинам. Ну, так вот, такая у них концепция. И вот они, соответственно, предполагается, что как раз вот этот удар по Ирану был таким прецедентом. Прецедентное право там указывалось. Создан прецедент, когда вот этот вот договор о нераспространении ядерного оружия просто был нарушен именно американцами, потому что Ирану было по этому договору, а он его подписал, соответственно, развитие его, гарантировано его как бы беспрепятственное развитие его мирного атома. Вот. А американцы и израильтяне, они все это нарушили. Ну, это так. Мы еще посмотрим, к чему последствия эти все приведут. Предполагается, что ничего хорошему они не приведут, на самом деле. Потому что, когда сбалансированная система нарушается, то этот дисбаланс, он может вылезти где-то в другом месте когда-то. То есть никто не знает, чем это в итоге чем это все закончится. Конечно, там Трамп очень сильно может влиять, очень сильно за какие-то рычаги дергать, но проблема в том, что все это не точно. То есть там есть КНДР с ядерной бомбой, которая предложила уже ядерную бомбу этому Ирану. Ну, было такое сообщение, как минимум. Или там помощь какую-то в разработке ядерной бомбы. Что-то такое. То есть Пакистан с ядерной бомбой. То есть, кстати, там было предположение, что дальше после Ирана, если его додавят, то потом примутся за Пакистан. Хотя у Пакистана эта ядерная бомба уже есть. Ну, то есть там, какие-то такие все-таки глобальные тенденции отслеживаются о том, что все-таки США хочет контролировать любой атом. Не только военный, но и мирный. То есть понятно, что там контроль уже был определенный со стороны МАГАТЭ. Ну, например, Иран, он вышел из МАГАТЭ теперь после этих ударов. Так что в свободном плавании он теперь... Я думаю, что не будет он, конечно, разрабатывать оружие ядерное, но, как сказать, что-то, какой-то эффект в мире должен быть. Но я вот вообще вот не то, что Трамп там объявил, что он опять миротворец, и что он... Вот реально, я просто смотрю и просто удивляюсь. Вот это уже... Это не игра в шахматы, не игра даже в покер. Это какой-то цирк просто. Это просто цирк. С циркачами, которые вот могут так перевернуться на 360 градусов, что ты даже глазом не успеешь моргнуть. Поэтому... Я вот прям не знаю, что сказать. Да, Россия как бы просто на все это смотрит и говорит, что вообще творится. То есть, как... Ну да, я согласен с экспертами, что России здесь влазить-то особо не надо. Достаточно просто смотреть, наблюдать, ну и может быть где-то политически как-то пытаться влиять. У России есть своя проблема с Украиной, которую надо решать. У Украины в это время заканчиваются поставки, еще байденовские, и впереди неминуемо все ближе и ближе виден крах. То есть, возможно, скоро фронты могут вообще посыпаться очень мощно. Вот когда начнутся какие-то большие недопоставки боеприпасов, вот там начнет схлопываться там десятками километров в день. То есть там только будут успевать, там придется идти на Зеленскому на переговоры, а Украине придется выбирать президента в итоге. Проблема в том, что это все растягивается будет на долгосрок. Естественно, ты президент, вот чтобы выбрать президента, чтобы выборы надо объявить, нужно их собрать, нужно их организовать, нужно их провести. Это несколько месяцев. Там, я не знаю, чуть ли не полгода, если не больше. И поэтому, а как они вот собираются-то с Россией-то договариваться? То есть без выборов президента. Ну, тогда должен быть какой-то другой представитель. Но нелегитимный президент. Это факт. Потому что, понятно, там уже много раз объяснено было, что
какой смысл что-то подписывать с нелегитимным президентом, а придет легитимный и скажет, это президент был нелегитимный, и все, и как бы и ничего не выполняется. И не будет выполняться. Поэтому в этом смысле-то, да, то есть абсолютно Путин прав. Как будет Украина из этого выходить, я не знаю. Наверняка будут искать какой-то компромисс, какое-то решение, которое удовлетворит Россию, как минимум. То есть каким-то образом, может быть, через Раду какую-нибудь найдут какую-то легитимную возможность, какую-то сторону какого-то, может быть, человека, через который будет легитимен и иметь право вообще подписать перемирие с Россией. Ну, конечно, на российских условиях. Но это я так уже обсуждаю, потому что я говорю, что когда Украина будет вынуждена идти на перемирие, когда уже ее вынудят, когда там начнет сыпаться дико фронт, и начнут там люди там визжать в Киеве, то возникнет другая проблема. То есть все сделано так, чтобы как можно дольше продолжался конфликт. Вот, как можно заметить. Даже закон принят, что нельзя вести переговоры с Россией. Поэтому про что здесь разговор-то? То есть либо придется, да, идти там до Киева как-то, там, чтобы производить перезагрузку вот этой вот государства, так называемого украинского, чтобы организовывать выборы, допустим, под международным контролем и так далее, международным сообществом. То есть случаи такие уже были, там 2 или 3 страны так делали. То есть и такой вариант возможен. Вот. Так, сейчас человек еще пройдет. Так что здесь еще можно сказать? Ну да, то есть я вот, честно говоря, просто удивляюсь, что как-то политические элиты показали своим народам, что все отлично. В Иране там что-то как-то сильно празднуют. Чего праздновать-то? Ну, нанесли ущерб, да, Израилю. Хороший, большой ущерб. То есть, можете мулевать победу там для своего народа, да, но если смотреть на факты, то победа, когда она признается другой стороной, которая говорит, да, что ты победила, когда другая сторона тоже празднует победу, это какая-то очень странная победа. И Трамп миротворец, который наносит удар по ядерным объектам самой мощной американской бомбой, и тоже очень странный миротворец, честно говоря. То есть, как бы, вот все превратилось в такое шоу Бенни Хилла, или как там, еще этот был, как его, Джокер. То есть, как бы это шоу не закончилось каким-нибудь Джокером, который просто выйдет и застрелит. Ну, например, взорвет ядерную бомбу где-нибудь. Например, в Израиле. Вот представьте, появится такой Джокер, который такое сделает. Не знаю откуда. Не буду называть страны, которые это могут сделать. То есть и могут даже и не узнать, что это сделали. И все, там так начнется все рушиться. Вот этот карточный цирк, он начнет просто разлетаться в разные стороны, на самом-то деле. Но это так. Не факт, что это будет, и вероятность этого не такая большая. Как я после вот этих вот эквилибристики Трампа, когда он, да, с одной стороны ударил, с другой стороны объявил себя миротворцем, как-то прям уже хоть в чем можешь поверить, вот в этом мире каком-то, то ли параллельном, то ли каком, который как-то прям, то ли мультиверс какой-то политический, когда может случиться во все что угодно, и все равно потом все нормально, и как бы так вот, и чё, и как бы, как, почему, как это такое вообще возможно? Вот кто-то мог такое представить? Нет. Так что как-то вот так. Примерно вот что я хотел вам сегодня сказать, поделиться, да, то есть, возможно, Трампа хотели подставить, возможно, его подставили, но Трамп смог вынырнуть
перевернуться через 360 градусов и выйти. Причем все это делается на каких-то вот этих вот пиар-технологиях. То есть когда просто вот это рисуется все в этом в пространстве, скажем так, социальном пространстве, связанном в информационном пространстве, скажем так. И вообще вот я смотрю, давно уже Запад в такую тенденцию перешел, что многие вещи, и победы, и там остальное, и поражение там России тоже там много где, оно все просто рисуется в информационном пространстве. Вот такая тенденция уже прям замечена, и не сейчас, я уже давно ее заметил. Ну и Россия там тоже начала как-то тоже пытаться все это, как сказать-то, опровергать, прояснять и так далее. Тоже начала какие-то противоядия этому искать. Но вот это мультиверс западной политики, это, конечно, что-то нечто. Нечто с чем-то. Я реально удивляюсь вот этому. Вот удивляюсь и прям даже уже не знаю, во что можно поверить. Что произойдет дальше, вообще неизвестно. То есть, вот единственное, что я сейчас вижу, это то, что Украина медленно и верно деградирует. Деградирует в том смысле, что просто она лишается поддержки, поддержка иссякает, а российская армия все дальше и дальше жмет. И как бы я постоянно слежу за картой боевых действий. Ну, там, да, в Сумской области они там заняли одну деревню, да, то есть такое маленькое достижение, но оно настолько малое по сравнению с тем, что сделали Россия за последние месяцы, что, ну как бы да, то есть, ну, оно говорит лишь о том, что украинцы перебросили в ту область какие-то хорошие свои резервы. Но так как у них резервов нет, то там в других местах тут же проявились прорывы. Там вот на южно-донецком, по-моему, направлении. Поэтому все взаимосвязано и так далее. Ладно, все, на этом я заканчиваю. Удивлялся, ну не знаю. С костерком посидели, наверное, со мной. Тоже хорошо. Все, всем до свидания. Вот здесь вот красиво горит прям. Так вот прям. Этот как камин какой-то. Ну, напоследок я вам такой вот огонек